видел, как тихо харькнул. Нахуй это увидел. Попробую ее поймать. Не вышло, придется есть суши. Вон там где-то. ТНТ! Вот, вот, вот. Ой, вот, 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 вот. сейчас думаешь ебать, долбоев. Это специально для нее написали эту песню, да? Угу. Я не знаю истории, но да. А. Вообще это супермаркет, но у них там есть типа свои эти. Кухня своя, где они даже и суши делают, не только суши, всякие такие... азиатские. приколдесы. Судьба нагнула. Так. Да ладно. А что меня забавляют вот такие Офисы, ебать, сделаны. И нигде, как тут, я больше не видел, чтобы использовали рекламу в виде вырезанных на картоне людей. Смотри, смешно, какой -то, какой -то чувак, как? А там массажи? А, оно в фильмах. Ой, ебать, запах такой жесткий. Ну, рыба. Думаешь? Да. Мы пришли через в субботу сюда, нет? Думаю. Я тебя пытаю. А я не помню, да мы приезжали, наверное. Есть выбор вот такого, как в фильмах или в ваших аниме, гигантских. Что-то в, в листьях кукурузы замотанное. А там рис с начинками, может быть, и Может Вот это, наверное. Да, приблизно так. Вот еще. Но они тут, наверное, могут разогреть или это домой. Есть разного рода пельмени. А есть Вот зачем мы пришли? За шуровые. Сушики. Просто лосось, блядь, нарезанный. Женщина нас вытолкала. Я в прошлый раз сказал вот эту дичь. Думаешь, что это сладкое. И Бажана сказала, что это сладкое. Это никакое не сладкое. Это просто картофель, блядь, так сваренный. Ні, ну взагалі, якщо типа, просто його зварити, ну взагалі це солодка картошка. Ну хизе. Я прямо чекав, що там буде щось-очень вкусне. А це, до речі, інший Це з редиски, типу, цієї білої такої. А, ну я сказати, все одно не буду. Що візьмемо один більший. Ні, я думала кілька різних Так, ладно. Вот эта штука прикольная, это такие кальмары. Что это еще есть? Девочка испугалась. Свинина, свинина, что это вообще, блядь, такое? Ебать, что это нахуй? Чьи-то кишки? Я не понимаю, что это кишки. Маринованный бифтендон. Корова, но вот что это из коровы я не понимаю. Или, или может вы хотите попробовать куриных или чик? Да. Чикен хит. Причем чили. Сука, новиночка. Хочешь новиночку? Ах. Да, это было тоже волосы. Ладно. А это что такое? То есть нужно перекрывать себе тоже. Вот это сервис, мне нравится. Да. Это яйца, чьи это яйца. А это перепелиные яйца. Типа с э, Да, и плюс э, острый. Оу. Что тут еще интересно? Здесь креветки, можно креветки ебануть. Э, Какие-то на питоны. Бабл те. О, есть это? Что? Алоэ В. Нет, это лимон. Не, алоэ. Алоэ в аэродрин. Возьмем вот это вот и взяла рыбу. Лосось, хорошо. Лососик, лосось, лосось. А что это такое? Это тоже лосось, но типа алян с хрилем. Я хочу попробовать, но я не хочу рисковать. Можешь взяти це і ще щось таке, типу. Нормальний. А ти тільки один взяла? Так. Да. І це от просто вдвох спробуємо, а, ну, а ладно. Так нормально. Уговорила меня. Тримай. Да я покажу. А, ладно, все равно покажу, потом. Да, ми ще будемо. І що еще взять? Тип не бойся. Камера не кусается. Сука. А что ты делаешь? Ты делаешь... что? Самый классик. Типа можешь деньги взять. Або ты играл в последний раз прибыль. Так, Так, ну, возьму вот эту. У меня спайси трошки будут из-за этого соуса. А, ну соуса немного, я не думаю, что оно будет открыть. Ну не сильно было. Вроде раз, не раз уже брала и не сильно вас прибрал. Так, шли. Пока. Я пока увидел своего работал. Мне нравились э, роллы с этим, с угрем. Ага. Он типа балдежно получился. А, точнее, с этим соусом и угрем. Там кусочки. Очень вкусно, не знаю. Ну там они называли Унаги Маги. Если я правильно помню, а я неправильно помню. Я себя не помню, как меня зовут. А Булочки, если мы смотрели Панду а Бан, Все, ты в бане, нахуй. Okay. Всех, кто любит косплеить Панду Кунфу, э, рекомендую <laughs> брать с... с коровой. Правда тесто как будто не готовое, оно как будто просто сырое. Okay. Там вот. еще вот это попробовал, я не знаю что это такое. Наверное, это вкусно. Думаешь? Нет, но они теплые. Я надеюсь. Просто дивлюсь, потом, по-моему, два разных было. Это вот с червоной фасольки, короче, просто. такой, конечно. Это вот тоже есть червоная фасоль, а тут хотя бы вроде мясо есть. Да, с э, свиной. Я не мусульманин, мне все равно. А там есть, короче, курица, которая там меня подташнула. Да? Такие же. Нет, там я red bean, а я -э с сезамий болс. Кастард, по-моему, тоже, Но я погано вижу, то не понятно. Выглядит это вот так. Ты набираешь, на ну, типа, вот. А там магазины. Можно купить всякую китайскую фигню. А это я. Киргиз. It seems, it что такое кастард? Это заварный крем. А, вот. А, Вот это да. мы набрали. Да, я надеюсь. Да. На миллион гривен. Да, я прям надеюсь, чтобы это вышло на миллион гривен. Okay, uh, one thirty eight? Yes, and please, uh, two pairs of uh, chopsticks. Okay, do you want a bag? No, no. Oh, okay, five Okay. 7 million, Oh, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, have a nice one. Езду и с едой. Сейчас бы еще столик был свободный. А, место есть, где посидеть. И пальцы ворот Я вам показал, чтобы потом не думали, что ты просто решил а, в каждом виде ты говоришь, что их на твое место, оно грязное. Ну, блин, что я сделаю? Так выпадает. TNT. Ладно. Ладно. Может, пока на цей нет, я покажу. Есть вот. Соломон Крейзи Суши. Соломон? Сделанный из паря Соломона. Не знал, что он был лососем. Потом из местной команды Flame. Э, хоккейный. <свят> Потом Spicy э, California. Не знал, что Калифорния на Спайси. Это сладкое. А это мясо. А то напитки. А то бажена. И... G &G. <реш> да, наверное, в таких местах надо сразу микрофон. Да, тут прям шум нужен, нет? Имбер. Ты показала выше камеры. Имбер, я забыла, да. <реш> Мы сейчас попробуем и будем э, свои опинии говорить. Ревью, так сказать. G &G. Mm. Я просто так кайфовала, да. А ты, а ты типа не кайфовала, ты на камеру кайфовала? Не, ну я кайфовала, что. Человек, ты что, 5 минут отыгрывал? Вот это вот пятчика счастливого. А камера, оказывается, не снимала. А мне Тебе нормально? Да, мне кайф. Манго Делайт Дринк. С шариками Боба. Боб, я сейчас ищешь свои шарики, они тут. а вот тут блядь, оно открывается ой. оно кстати вот час выглядит так как будто бы это что-то сладкое какие-то типа тортик ну есть не такое ну может чуть-чуть у нас разные вай ой ой Ay, işte bu onun story'a. Boğdur? arba sabia kaptaro. Ką, ah, debesia raskleivusi. Skutina. mm <sighs> наверное, купить ножик маленький такой на брелок. Весьма не настолько Ты на их на вкусах мяса? Поцарапал этот кусок шарика. Ну, поджари, наверное, Анны. Они. они на вкус поприятнее. Да? Я тоже наелся. <свят> Этот выпуск, наверное, будет самым коротким. Но мы обычно типа ждали еды еще 10-20 минут. А тут мы зашли и сразу купили. Спасибо yeah. Сука, эта хуйня не сильно сладкая Хотя ладно, она прикольная other... Может быть сезам на губах. Вот эта стружка называется сезам. Ну да. Я думал кунжут. Одне, то самое. Сезам это кунжут? Да. Пиздец. такое? drink. Or drink? <laughs> <laughs> то что желтый будет типа редкише я тоже думал что он и мягче будет и то что он э, слаще будет и то что заварной крем будет ну как... мне здается что это что белый это просто рис або типа так как тут булочка рисовая но но аж в сезаме обсмажена на олее Я в общественных местах очень культурный человек. Она не солжет. Что, Андрюшки в Китае, Было бы спрайт телекола. кола. Камера в рот. чтоб слышно было лучше. Ага. Вот вам АСМР. АСМР. Женщина, думает, приехала, блядь, эмигрировала в Канаду, думая, что тут будут... Она сидит напротив нас, что тут будут э, какие-то культурные люди собираться или что-то mm -hmm. такого. А тут вот приехала быдло, блядь. Из... из школа. школы. А еще а чего вот эта штука? Желтая. заварний крем взагалі там, Щас, я тобі загублю, як він робиться, бо я не пам'ятаю. Я знаю, що його варити. Mm. E, вершки з яйцем або просто жовтком. А з... Додатком э, цей, муки, трохи не заварив, и заваришь. И а вони. -а -а. Я все, мне пизда, я уже не могу есть. И чтобы бы сильно наелся, мне просто напихался. И я еще тот, кто перед выходом поел, типа просто мясо. Ух, бля. Не, ну пиздец, но ну, со своей стороны оставила все чисто. Ну вот как так можно? Вот я вообще не понимаю. Что ты скажешь свое оправдание? Да. Я просто до кучки спала. Полуз в венеса. так сейчас туда и А я думал уже выкинуть или кому-то отдать. Муж? Угу. Ну, типа. Там до остановки раз. Ну, если бы они еще не поняли, и можно было к ним просто подойти. А то, если честно, я боюсь к ним подходить. Не чисто потому, что они подрежут, потому что у меня этот запах в носу останется до конца моих дней. А ты типа нет. А да, сейчас видно, блядь. Не, да я к вот Тут чек. Вы, вышло вот это все на 51 доллар. 38 центов. Оно вроде бы и прикольно, но с другой стороны, доплатив мы еще 9 долларов, мы могли бы пойти в тот ресторанчик, которого платишь за вход 30 и набираешь этих роллов сушу, пока не умрешь. Да. Так что с одной стороны, наверное, если выбирать инти, типа фуршет с китайской едой, то я бы выбрал, наверное, уже фуршет. Хотя с другой стороны, что тут я наелся, что там бы я умер. Просто мы сейчас набрали бича так-то. Mm -hmm. Звучаешь, стики набираем. В прошлый раз тоже 50 вышло. Да? Я платил, я помню. Не знаю, там было ближе 40. Нет. Я бы сказал ближе 50, там 46-47 долларов. Ну, все потому, что в прошлый раз я вот этого не брал. Вместо этого была та ебучая картошка, а суширолы, ну, как всегда. Картошка. Сама -кар. картошка, там было патаита вроде написано. И что? Как-то это можно будет оценить, наверное, типа атмосфера, вкус и цена. Ціна, ну типа. Якщо дивитись по звичайним ресторанчикам з сушами, де іменно суші роблять, то тут набагато дешевше. Бо я дивилася, там ролл, де вісім суші, коротше, щось около двадцятки. Рол. Угу. Один ролл. Это восім пісочків или чотири пісочки. Okay. Там 6-8 в основному йдуть і там в основному біля двадцятки. а мы тут типа... От... А тут от 6 до 12 долларов за один ролл. Причем с лососем, такими нормальными кусочками. И он действительно смачный, этот лосос. Не какой-то там просто копченый, непонятно какой Так, а что, какие оценки за вкус поставишь? 100 из 100. А с 10 балли? 100 из 10. Понимаешь? Все, ладно. Пусть будет. Э сложно оценивать, потому что это все ты как будто в магазине покупаешь. Ну да. Это трохи выпадает из категории наших, ну типа, нашего обычного. Это больше такого, аля ты приехал на шопинг, и в тебе вот есть опция поїсти тут, або поїхати десь в МАК на посте. Ну это я так, типа, образно. Ну, маки тоже ты приходишь и покупаешь, и на кассе забираешь, садишься приблизно такая же типа, система. Так что это оценить тут не выйдет. Вкус ты поставила 10, 10, из 100 или 100 из 10. Да. Больше, э -э 10 из 100, это было за мало. Атмосфера, ну, такая. <coughs> они, наверное, специально нанимают куча китайцев, чтобы они приходили, сидели на столике рядом, и чтобы у тебя было ощущение, будто бы ты приехал в Азию и ешь роллы в Азии. У шарик застрял. Вкус, на самом деле я ел роллы по слаще и лосось был тоже поприкольный и, наверное, это довольно предвзято, но в... когда в Сестры работал... Ой, ну ты прям профессионал, послушай. Не, ну не то чтобы, я, наверное, за всю свою жизнь не так много съел где-то, как не в Николаеве, так что, наверное, я поставлю 7 эти пирожки с мясом надо с ними завязывать, потому что сколько я бы не пробовал, они всем мне все равно не нравятся. Хотя я фанат ебаной а кунг-фу панды. А каждого раза бере их. Потому что я надеюсь. Надеюсь на сладкий конец. Подача и атмосфера, блядь. Но мы сидим на общественных... Ну, на фудкорте сидим. Ну, типа, тут нема что сильно оценивать. Но в целом, как, типа, суши, Дышевший. Вот так вот красные якие сейчас чисто съесть что нет. Прикольно, что рекомендую. А это не рекомендую. Мне да не нравится ебать. Не надо ебать. Еще тогда, ну да, это выйдет минут на 15. Но это и не ресторан, чтобы что-то больше оценивать, или посидеть, повтыкать. Так что приятного аппетита. В этот раз... Можете кушать вместе с нами.